Шумякин, потомок Шумяки, блинного ротоборца, рожден был в семье уборца, родитель известный конник, а Миша отнюдь не конник, не богомаз, а график. Он ныне не граф, а график. Вот выезжает Шумяка перед построенным войском и с видом отнюдь не геройским, а от врага богатырь двухметровый, лишь щит его крупнее коровы, а уж кунь совсем великан, так и стоит, как гора истукан. Но Шумяка к коню подлетает, и как будто совсем не тяжко отрывает масёт его вместе с ляжкой. Вражеский конь на землю рушится, соперник под ним хоть и тужится, но встать не может, подняв дубину. Тут и войско его бежит прочь в долину. Вот так и выигрывал рати наш герой на врага насрати. А наш-то герой неформальной культуры учился, конечно, учились и дуры, на ней молял все по-хорошему, а Миша-то хоть и был с горошину, уже все творил не по правилам. Господь дает талант, сам и правит он. Но начальству это не нравилось. Да и дальше ничто не справилось. А нравилось все друзьям и знакомым. Ну вот упрятали Мишу в стену дурдома. Мол, порисуй-ка натуру шизиков, а у нас тут много талантливых физиков. Вот этот изобрел, мол, перпетуум мобиле, а этот набрел аж на премию Нобеля. Да вот только ее отказался, видишь ты, шизиком оказался. Вот там и творил Миша свои непотребности. У Фицуоза не было в нем потребности, но потребность была у свободного мира. Радио было с западного эфира. Узнал даже сам Помпон. Взял, да и вывез его за кордон. Ну а там уж и губы все раскатали. Сейчас, мол, нанесем ему медали и будем за счет его наживаться. Но тут-то не стал Шумяка спрягаться. И как пес своей дорогой, так и трудился на воле премного. Короче, французы его не сломали. Плюнул на их призы и медали. Прибыл в Нью-Йорк на встречу с любимой, со свободой, с ней родимой. И таких там набацал работ, изумил и рабов, и господ. Работы такие, что нет никого. Гравюры лихие. Глядят не того, но нет, он нормален, но зырит вперед. Весь мир визуален, коли и ждет. Фигуры он делал, им маски лепил, секреты все тела скульптуры отлил и дали столицам такие дары, что песни, как птицы, летят во дворы. И Питеру сфинкса, и память Петру, а нет, не склонится, коль не ко двору. Он давит и давит, а деньги отколь? Господь отоварит, коль нужна цель. Хотите — берите, не хотите — прочь. Пусть будет в зените и белая ночь. Пускай критикуют, пускай гулят, не перетолкуют, не перекроят. Таким уж родился Шумяка боец. И хоть притомился, но в театр полез. Да мало уж театра, в оперу, балет. И всюду он в пору, и всюду атлет. Шумяка воитель, Шумяка творец, Шумяка воятель, вояль, молодец.